Как думаете, ребят? Да! Я тоже так думаю. Хозяину будет хорошо.
о проведении праздничного салюта. Нету рядом со мной нежных ласковых глаз, крепких преданных рук, ободряющих слов и всего, что вокруг называют любовь, называют любовь. И всего, что вокруг называют любовь, называют любовь. Королевством стою,
Я один на один. Где ж спаситель ты мой? Где ты мой господин? Я совсем молода, в цвете девичьих лет. Пролетают года, а его нет и нет, а его нет и нет. Пролетают года, а его нет и нет, все его нет и нет. Thank you.
на службу. Ой, я там люблю, брат, поездить. Особенно, знаешь, когда так плотненько поеду, настроение у меня тогда поэтическое. Я прошу прощения, а, собственно, с кем имею дело? Что, в смысле, понятно, а? Я? Я это нет. Тот самый? Тот самый великий, тот самый могучий, тот самый богат, удачник. Ты тоже про меня слышал, да? Ну да, я и есть тот самый великий, могучий, удачливый и богатый. Но скоро я стану еще богаче, потому что женюсь на здешней королеве и получу от нее приданое не только земли и деньги, но еще и волшебную шкатулку с новогодними чудесами. Как я давно об этом мечтал, клянусь моей бабушкой. Чудеса не будут действовать до следующих праздников.
что поэт не должен никому служить. И я смог, я сумел ему отказать. Кому ему? Людоеду. И здесь был людоед. Здесь был людоед. Это он подушек принес. Спасибо. Еще одно. Вот это. Береги гостиницу. Хорошо. Смотри в меня. Ты сам куда? И братьям своим. Может, одежду удастся. Давай. Дальше. Нет, все-таки вот насколько замечательно, когда уже покушаешь. Желательно, конечно, плотненько. И прям все так хорошо. И все замечательно. Кто это? Неужели такие красавицы на самом деле существуют на свете? Мне она нравится, на портрете прекрасно так. А какая же в жизни она? Где же мне с нею встретиться? Как мне с нею увидеться? Ах, какая красавица, и душой быть прекрасной должна. Ах, какая красавица, верю, что во всем прекрасна. Силы приемные, и он был сброшен под нос. А ты? Храбрый человек. Дом?
Какие волнения! Какие волнения! Давай, я его сейчас возьму. Мы с ним потом задохнемся. Ну, ком это она все, ну? Ты что надумал?
самому себе не верю, а королева у меня в гостях. Я давно об этом не мечтал, все томился, плакал и вздыхал. Затомился, плакал и вздыхал. А теперь она здесь, я ее есть. Очень хитрым я был и ее изловил. Я совсем не шучу, есть хочу, есть хочу.
На-на-на! Я никому не позволю шутить над котом моей любимой бабушки. Это был кот. Всем котам кот! Смотри, мышь! Yeah.
согласен. Да я согласен. Да я об этом только мечтал. Ну, клянусь с моей бабушкой. Ай да кот, ну кот. Ко мне вновь вернулась моя удача. Смотри, не упусти. Я переделала много дел, желая угодить. Как важно, чтоб твой кот умел не только мышей ловить. Мое везение вновь со мной, и пусть исчезнет грусть. Удача, кот, пришла с тобой, я бабушкой клянусь. Познакомить нас умел, невзгоды победить. И будем мы тебя быстрее.